Девочки, добро пожаловать на мой канал. Маша Дурившу. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатуху. Девчонки, хотела с вами поделиться своим опытом жизненным, который случился в моей юности. И как он помог нашей жизни. Пусть будет кому-то польза. Иншаллах. Я была молоденькая, мне было 19 лет. Мой первенец в 3 месяца заболел двухсторонняя пневмония. Нас положили в больницу. Ему было 3 месяца тогда. Он был маленький. Лежали мы этот месяц, температура не спадала, лечение вроде какое-то делалось. Не буду говорить, где я лежала, но факт в том, что лечение не помогало ребенку. И одна женщина мне сказала: ты, девушка, смотри, если здесь ты останешься, вообще искалечит твоего ребенка. Лучше уходи, делай дома домашнее, как бы народное лечение. Я тоже сразу как бы испугалась всего этого. И в тот же вечер я вместе с сыном, не предупредив никого из медсестер, из врачей, уехала с ребенком домой. Но она мне посоветовала, дала один рецепт. Этот рецепт – козий жир и лук репчатый. Обычный репчатый лук и козий жир. Вот эти 2 ингредиента она мне посоветовала. На ночь делать компресс с этим составом. Как я это делала, как я готовила. Не помню сейчас точно, в каких граммах у меня были пропорции. Ну, примерно масло было где-то 200 миллилитров козьего жира в объеме. И примерно среднюю такую луковицу, пусть у вас будет 1 к 1, например, 200 грамм масла козьего, жира козьего и 150-200 грамм лука репчатого. Надо прожарить в сковородке вместе с жиром этот лук. Но вы не должны его томить, чтобы сок вышел, а надо именно жарить его. Прожарили. Я как тогда делала, девочки, смотрите, сейчас в голову, конечно, с годами по-другому ты мыслишь. Я делала для себя, для меня это было как бы, знаете, на ночь. Я каждый день делала этот компресс, и я каждый день жарила лук. Я согревала остаток этого масла и каждый день прожаривала лук в этом масле. Но можно было бы и попроще сейчас сделать, я вам скажу, посоветую. Вот смотрите, точь в точь, как я делала тогда. Остаток этого масла, которое я жарила, я выливала, ребенок-то маленький, какую-то порцию, сейчас трудно сказать, сколько в миллиграммах, миллилитрах. У меня было несколько слоев марли до терпимости, чтобы не прожгло кожу ребенка, распределяла по марле и накладывала на грудную клетку. Именно на грудную клетку спереди накладывала и в люльку, не знаю, как по-русски сказать, это у нас по-чеченски аг называется, качает, качалка такая. Укладывала его, и не помню сколько, но чем дольше, тем лучше. Сколько ребенок у вас в этом компрессе останется, тем лучше. Смотрите, вот я месяц пролежала, да, и вернулась с ребенком. У меня ребенок в
течение месяца не вылечился никак. Были сильные антибиотики. Вот эта женщина, она, видимо, разбиралась, она была старше, конечно, меня. Она мне сказала, что антибиотики надо начинать с самых таких щадящих. Они, видимо, ему кололи сильные. Она мне тогда объяснила, что ни в коем случае нельзя так лечение делать. С малого начинать, с доз самых таких простеньких. Вот так вот. У меня, у ребенка уже месяц температура держалась. Что я хочу до вас донести? Конечно, все по воле Всевышнего, все испытания, все на волю Всевышнего Создателя. От любых болезней есть излечение, кроме смерти. Это в исламе говорится. От любых болезней есть излечение, кроме смерти. Повторяюсь. Кто не знает, кто не мусульманин, я мусульманка, альхамдулиллах. Поэтому мы должны искать причины, мы должны искать эти причины, находить их, пробовать что-то. И мы, иншаллах, по воле Аллаха, наткнемся на наше лечение, которое нам суждено пройти, иншаллах. Вот с температурой вернулись, да, не помню, если не соврать, или на второй, или на третий день этого компресса у ребенка температура исчезает. Пропадает температура полностью. Не помню, сколько я делала, неделю или больше недели. Делала я на каждую ночь накладывала этот компресс ребенку. По воле Всевышнего и по причине этого козьего жира и этого лука у нас произошло излечение. Двухсторонняя пневмония, которая не вылечилась за месяц врачами. По воле Аллаха, по этой причине было излечение, альхамдулиллах. Поэтому многим девочки, особенно молодым мамашам, это очень нетрудно, это легко. Когда дети маленькие, вы можете и в кашу добавлять. Например, любая простуда, да, кашель какой-то, добавляйте в каши. Даете суп, да, ребенку, в супчик какой-нибудь тоже где-то пол чайной ложки. Пусть во время приема тоже пищи он употребляет это масло, приготовленное с этим же луком. Приготовьте какой-нибудь объем, да, 200 мл. Пусть даже будет пол-литра этого масла. Какую-то часть 200 мл в холодильнике оставьте, другую приготовленную в морозильник уберите. Он же вам не мешает. В любое время достанете и будете использовать это. У кого маленькие дети, это вполне часто происходит, поэтому это очень хорошая помощь. Сейчас бы как я сделала бы. Пожарила бы, приготовила бы, процедила бы этот лук через сито, процедила бы без лука. Я тогда вместе с луком прикладывала, девочки. Вот еще в чем может быть разница, вместе с луком. Вы, например, сегодня приготовьте, да, один раз вот приготовили, оставьте сегодня это масло вместе с луком. Пусть лук лежит там. Но по мере надобности будете, например, длительная болезнь, да, идет, протекает. В первый раз прожарили, да, день, сутки оставили лук в этом масле. Это наперед можно приготовить. Потом, смотрите, в последующий раз, например, болезнь какая-то пришла, простуда, через сутки удалите с баночки этот лук, согрейте, удалите лук. Но в последующем каждый вечер
Каждый вечер делайте новую порцию, добавляйте лучок в это масло, я вот что хочу сказать. Добавляйте еще лук, жарьте, прогревайте с ним, прожаривайте лук. Каждый день новый лучок добавляйте, пусть будет маленький лучок. И все. В течение того времени, как протекает там, например, кашель, болезнь, пусть одна баночка хранится у вас даже на столе, на тумбочке в спальне. Раз забыли, да, пусть даже без лука это будет, но у вас же уже будет в составе лук, да. Вам лень сегодня, например, прожарить в этом масле, да, новый лучок. Хорошо, оставьте на сегодня без прожарки лука. Просто на грудную клетку и на спину надо натереть это масло козье. Вот так вот, девчонки. Я надеюсь, кому-то принесет пользу этот рецепт. Это не сложно, не трудно. И я не помню, через неделю ли мы пошли, проверились, посмотрели. Никакой пневмонии не было. Понимаете, вот в чем дело. Не было никакой пневмонии. Но я тогда не сказала, почему, как. Я просто боялась, что я с ребенком сбежала с больницы. А фактически там доктора нас не лечили, вы понимаете. И я ничего не сказала врачу, сказала, что мы пришли на проверку. Сказали, что нет никакой пневмонии, все хорошо у вас. Вот так вот, девочки, ищите козий жир, держите в своем доме этот козий жир. Рецепт, я думаю, вам понятен, но я выложу внизу видео рецепт вам, чтобы было проще потом, когда вы найдете это делать. Что я посоветую другим людям, у кого вообще нету, ну не знаю, не могут найти, да, они козий жир. Вот на сегодняшний день сразу же, да, кто наткнется на это видео, нет у него козьего жира. Я еще с детства помню, барсучий жир тоже помогал. Если есть барсучий жир, приготовьте на барсучьем жире тоже. Приготовьте с луком. Также, если и этого у вас нету, ни козьего, ни барсучьего, пусть хотя бы будет топленое масло, сливочное, больше 80%. Растопите масло на среднем огне, на слабом желательно. Растопите, там всегда остается лактоза, молоко, вот это все. Уберите это, процедите, поставьте в баночку. Вот с этим составом тоже делайте. Приготовьте. До тех пор, пока не найдете козий жир, будете использовать, будете делать какие-то причины, вы будете сами создавать для себя, для своего ребенка, для себя. Для взрослых, конечно, с молоком, когда кашель идет, этот жир хорошо, если переносит ваш желудочно-кишечный тракт, если не будет слабить ваш желудок, кишечник, на стакан горячего молока пол чайной ложки этого жира добавлять и выпивать. Вдобавок. Втирание плюс добавок. Вот я вам советую вот это вот. Очень помогло, альхамдулилла. Может быть, вам, кто смотрит меня, может, вы кому-то посоветуете, может, вам поможет. Ну, это у кого дети, это часто нуждается человек. Посоветуйте кому-нибудь тоже этот рецепт. Берегите себя. Будьте все здоровы. Надеемся,
что, иншаллах, по воле Аллаха, надо всегда верить, что все зависит от нашего Создателя, который нас создал. Сейчас, наверное, разные люди смотрят, разные веры, наверное, у людей. Вот смотрите, у нас должна быть сильная вера в нашего Создателя, который нас создал. Понимаете? А потом вы все, что вы делаете, это только причины. А исцеление в вашей вере должно быть. Вы должны сказать, что со своей, трудно мне сейчас вот до вас донести, это как вера во Всевышнего, в своего Создателя и в то, что вы делаете, не именно этот козий жир и лук вас исцелил, а именно по воле Всевышнего. И причиной этому вот козий жир и лук. Вот так вот я вам скажу. Пусть каждый найдет свое лечение. Будьте все здоровы. Мира вам, добра вам. Маш айлшу, адикейлшу. Я с вами прощаюсь, друзья. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху.